Смена тарифов сегодня не сопровождается, как вчера и позавчера, сменой качества или повышением соответствующего уровня жизни наших граждан. На мой взгляд, и я давал ряд рекомендаций людям, просто не платить по новым тарифам, а платить по старым тарифам утвержденным, пока соответствующий ЖЭК не внесет изменения в договор. А это определенная процедура. На эту процедуру сейчас ЖЭКи не хотят тратить время. И часть людей обеспеченных оплачивают по полной программе, часть людей обеспеченных оплачивают так, как считают нужным, а незащищенные граждане последние копейки несут за жилищно-коммунальные услуги. Я боюсь сказать фразу в 10 раз, Потому что, я так понимаю, мы придем к тому, что сколько бы не было, даже если рост тарифов соответствует а, примерно даже э, в два раза, в три, в пять или в семь, э, проблема заключается в том, что от этого не увеличивается качество, от этого не увеличивается контроль расходования средств, э, соответственно. Эти деньги как э, грабились, так и грабятся, и не вкладываются в будущее или инфраструктурные какие-то проекты, жилищно-коммунальные. Э, и к сожалению, от этого не увеличивается э, заработная плата и достояние граждан. Вы знаете, глобально неуплата по ни по новым тарифам, ни по старым э, глобально не ударит ни по тем, кто предоставляет услуги, потому что они за 25 лет столько на жилищно-коммунальных услугах украли и ограбили граждан, что, на мой взгляд, сегодня не оплата даже каких-то небольших этих копеек, рост практически ничем не обоснован, с людьми не говорят, людям не разъясняют, людей просто ставят перед фактом, что сегодня такая сумма, завтра такая. Это одна из главнейших ошибок действующей власти поскольку с этим мы боролись с предыдущей властью. Но предыдущая власть боялась и старалась не так активно налегать на то, чтобы залазить в карман граждан, соответственно, увеличением жилищно-коммунальных услуг, увеличением розничных цен на хлеб, на социальные сорта и так далее. Более того, действующая власть, например, киевская, когда шла на выборы, она шла с лозунгом, что разберется с предыдущими грабежами столицы. И предыдущий мэр Попов публично объявлял, что украдено около 10 миллиардов долларов. Господин Кличко обещал... Эти деньги вернуть в бюджет, бороться с коррупцией. На сегодня никто не наказан. Практически все чиновники предыдущей власти находятся на своих местах. И, к сожалению, о 10 миллиардах долларов все забыли. Зато э, предыдущим летом 2014 года, как только народ избрал киевскую власть, она благодарила э, киевлян отключением полностью по всему Киеву «горячей воды». И э, тем самым э, был искусственно создан спрос на так называемые бойлеры для подогрева воды квартирные. Они были практически, невозможно было их купить. Это был, э, это был серьезный удар по э, ценам и по людям в связи с тем, что цены на эти бойлеры взлетели э, иногда в 5 и в 10 раз. И практически невозможно было купить и поставить. Но самое оказалось страшное, что с 1 апреля 2015 года вводятся новые тарифы на электроэнергию. И, на мой взгляд, это была одна из схем э, так называемых перевести людей на электробойлеры, а теперь увеличить им тарифы в 5 раз э, на электричество. Поэтому, к сожалению, э, я считаю и всегда говорил, что все компании, предоставляющие коммунальные услуги не только жителям Киева, но и жителям Украины, должны также так проявить патриотизм, как они просят, людей проявлять патриотизм и сдержанность, и они могли бы спокойно в ближайшие 2-3 года, пока экономика не станет на место, не вырастет, они могли спокойно предоставлять услуги по предыдущим старым тарифам, поскольку за предыдущие года они получили с людей столько, денежных средств, что еще никто не считал их. И, на мой взгляд, будут всегда бояться посчитать, сколько за 25 лет реально украдено на жилищно-коммунальных условиях.